миром, любовью, благополучием, угодным согласием. Ангелов хранитель, слушайте молитву. Господи Иисусе Христе, неродный, безначального Отца, Ты рекался причтив стыд Твоим, как без меня не можете творить и ничего. Господи мой, Господи, верь души и сердце, дарованную власть, прикладываем Твою власть. Помоги рабам Твоим, назовите имена всех нуждающихся обремененных, которые в тяжелых работах, которые в других обстоятельствах неблагоприятных. И все сродников, и все православные, все дела и всякое доброе дело начинайте. А Тебе самом совершите во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Ты притворяющий молитву враче сущий. Благодарим Тебя, Владыка, человеколюбец, царя веков, подать благих душу вражды с средостения, мир подашь роду человечеству. Дрожь ныне мир рабом Твоим. Называйте имена, кто не в мире живет, кто кого чем обидели, кого чем обманули и прочих нестроениях. И же с ним, коли страх, то и друг по другу любовь утверди, как все всякую растрю. А Ты вся разгласи соблазны, когда всемирность и славу славу, Отцу и Сыну, Духу и Христу, веком. Аминь. И на здравие. Владыка, вседержи, врачу, души телес, смиря, вознося на козы, покисляй, раб Твой, назовите имена свои, близких своих. Немощи суши, пости милости, прости мышцы, ты исполнители врачбы. Исцели их, оставляя дра немощь, заври духу немощь, заври духу немощь, заври духу немощь. Отставить не всякую дел, вся болезнь, всякую ран, вся невеселя селиться. Аж совершать беззаконие, сладость, прости, врачи, то люби. Ей, Господь, создали Ты, Христос, вас вынажит, Ты, туда держали голепины и присно веком. Распельшуся Тебе, Христе, погибем учить, попродабы силу враги. Ниже ангел, ниже человек, но сам Господь спас нас, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну, Духу, искупил на кляс закона честной кровью. На кресте пригвоздись, копьем работ, бессмертие сточил спас нас, слава Тебе. И ныне присно веком, и копьем ребрами все пропадыся Ты. Истребрать человек созданный, пал человеком бывшим на кляс, освободился во имя Отца и Сына, во имя Отца и Сына, Духом, и во имя Отца и Сына, Духом, и восклоните Бога. И заклинательную молитву. Креститесь. Бог, Богови, Господи, Господи, Он начинал творец бесплотных сил хитрец, и небесных на небес художник, и же не виден делит человек, не же видите может. И уже боялся вся тварь, разгордевшаяся иногда архистратига, со своей службой слушания отверг свер на землю. И с ним ангелы бесы злобы бывшего, тягут преисподне предал. Даль заклинаниями страшными все совершаем, грозно владыц лукавства, и всем сподспешникам ее священную светлость. И обрати на бежание, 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 обрати на бежание. Обрати на бежать за Божьим, отыди оттуда, дабы ничто и вредно не злодея. Добри все крепость, знаменно наступать на зверь, на скорби. На всю силу вражу им же повелел, Твое поется величается, от тебя дыхается страх сладкого честного великолепия, Ты Отца и Сын, Став Духом и Пресным Словом. Распельшуся Тебе, Христе, погибем учись, побрано без силы враг. Не же ангел, ни человек, но сам Господь спас нас, слава. Слава Отцу и Сыну, Духу, искупил над клятвой закона чистоты крови. На кресте пригвоздись копьем работать, бессмертие скачет спас нас, слава Тебе. И наибрисно веком, копьем ребра, все проводися, даже брачил созданный. Павел с человеком бывшим на кряж освободился во имя Отца и Сына Духом, во имя Отца и Сына Духом, и во имя Отца и Сына Духом. Будьте в Боге, и Господь будет с вами. Чтоб час не проходил, вы в это время, каждого часа, прочитайте хоть один раз Иисусову молитву. По много раз в день,
всегда напоминаю вас. Говорите: Господи, избавь меня от проклятой гордыни. Дай мне, Господи, святое смирение Твое. Враг не переносит этого. Желайте всем добра. А особенно цените причастие. Ничего не исследуйте, не разбирайте. Где только тело и кровь Христова, туда идите, не сомневаясь. Не выбирайте священников. Каждый священник, прежде чем служить литургии, читает молитву на разрешение этого великого таинства. Ангел невидимо сходит с неба и очищает его. И в каких бы погрешностях он не был, по немощи или не по немощи, он благословлен служить. И в потериках это отмечено старинно. Когда послушник сомневался в том священнике, который старец говорил: позови его. И свидетельствовал о нем, что о нем худая молва ходит и прочее. Он сам убежден был в этом не один раз. Нет, говорит, позови именно его. И тот увидел, как ангел сошел с неба и очистил его, с него спала, как чешуя греховная. Не судите, да не судимы будете. Вы же слышите эти слова. Поэтому очень блюдитесь от этого. И прежде чем говорить о ком-то, скажите: Господи, не вмени мне в осуждение, а в рассуждение. Потому что это рассуждение, осуждение, они близки. И очень тяжело различить, когда мы рассуждаем, а когда мы осуждаем. А когда вы вот так вот скажете: Господи, не вмени меня в осуждение, а в рассуждение, тогда врагу нечего записывать в архибесовские. И тогда ангел-хранитель хранит и вразумляет невидимый. Одним словом, с Богом, где и плохо, будет хорошо, а без Бога, где и хорошо, там плохо. Будьте примером в домах ваших и храните мир всеми силами. Да благословит вас Господь на всякое дело благое и Богу угодно. Ангелов хранитель.